Anıtının yeşillik ekspertizalar uygun emesdir, tanımsız. Kırmızı Республикасының Жаза кодексінің жаңа редакциясы Ну, во-первых, я безмерно благодарна Всевышнему за эту возможность приносить пользу нашим гражданам. Это был для меня большой опыт. Могу сказать, что, конечно, разочарований внутри парламента было очень много, потому что, в принципе, политика – это достаточно такая суровая вещь. И сильно, наверное, повзрослела, приобрела очень много опыта, знаний. Что немаловажно, еще раз убедилась в том, что всегда нужно стоять на своих принципах и придерживаться, все-таки слушать свой внутренний голос и отвечать только перед Всевышним. Да? И это очень важно, особенно в принятии очень важных законопроектов. В целом тенденция такая, и прежде чем принимать какое-то определенное решение, всегда нужно думать о последствиях. Также и с Конституцией, и с референдумом, и с выборами. То есть, было, конечно, интересно, что вот люди, те депутаты, которыми наши граждане были больше всех недовольными, снова пришли в парламент. Тоже очень интересный такой факт. То есть все равно в регионах они обладают поддержкой. И, наверное, вот все-таки нужно очень сильно уделить внимание этому созыву в сфере образования, здравоохранения, потому что, конечно, в плачевном состоянии у нас очень образование. Ну, радуюсь, что последние почти 16 лет я не отдыхал, наверное, отдохну хорошенько. А с другой стороны, я был 3 созыва депутатом, поэтому сегодня последний день в парламенте, и новый созыв завтра начнет работать. Я хочу им пожелать, чтобы удачи, чтобы они работали в благо народа. А так, чтобы жалеть, я не помню. Но, конечно, в работе бывают ошибки, свои минусы, да. Но и бывает свои удачи и плюсы. Поэтому судить это нашим избирателям. Поэтому я думаю, что я старался. А где ошибку допустил, конечно, бывает немного, но такого конкретного я не помню. Вот вы знаете, какое чувство? Сейчас получила ответ от Генеральной прокуратуры, потому что мы обращались в связи с тем, что у нас 2 депутата, это я и Кадуранова Асель, находимся сейчас в судах. Сегодня у нас опять суды. Последние 3 года нас выматывали власть. Сначала Джинбековых, теперь и Джапаров продолжает. Выматывают нас по кайташским событиям, по этим судам. И, значит, мы просили о том, чтобы так же, как вот по примеру Джинбекова, Асылбека и Торобая Зулпукарова, чтобы нас также сняли все обвинения, потому что они вообще, честно говоря, абсурдные, да? При этом нас все равно держат, значит, и нас, когда сначала в качестве свидетелей привлекали, а потом мы резко перешли в обвиняемые, и сейчас генеральный прокурор мне отвечает, что невозможно для нас применить эти статьи, потому что я и Кадуранова обвиняемся по тяжким и особо тяжким статьям. Какое чувство может быть, заканчивая 6-й созыв? Еще раз хочу открыто сказать, что весь этот бардак, вот эти все вещи происходят именно по соглашательской, трусливой позиции, равнодушной позиции моих коллег-депутатов 6-го созыва, потому что именно они сдали нас. Я не могу сказать, что это правосудие, это не правосудие. К сожалению, 6-й созыв для меня оказался таким созывом предателей, соглашательской политики. Понимаете, ради интересов какой-то небольшой кучки людей у власти, у высшего руководства власти, ради того, чтобы поддержать их преступные интересы, либо их там капризы или какие-то там мстительные вещи, да, парламент страны идет на поводу у кучки людей, которые находятся у власти. Они не встали на защиту закона. У нас было 120 человек. Неужели 120, 90 человек, 80 человек не могли сказать, что вы делаете, мы же нарушаем закон? За что эти вот наши коллеги до сих пор в судах? За что? За какой захват заложников, когда
все прекрасно видели и знали, что происходило в стране, никто их не захватывал. При этом каждую неделю судья с особым удовольствием всегда говорит, что вот обвиняемая Карамушкина, обвиняемая Кадуранова по тяжким и особо тяжким статьям с удовольствием это говорят. Поэтому вот 6-й созыв за меня заканчивается тем, что я сегодня обвиняемая по тяжким, особо тяжким статьям. Но реальная оценка объективно даст история избирателей, поскольку моя оценка будет слишком субъективной. Я сам участник этих событий, я был членом парламента. А так, по-крупному, именно с участием депутатов данного созыва произошли те события, которые привели к минимализации полномочий парламента. Особенно те дни с участием данного созыва была принята неконституционная редакция Конституции 2016 года. Как раз при молчаливом согласии депутатов данного созыва произошли аресты депутатов незаконные. Мы все-таки не обеспечили независимость судебных органов власти. И за 6 лет это время не было роста экономики. То есть относительно с теми созывами самые наихудшие показатели были. Если в 5-м созыве даже Европейский Союз нас признавал, мы стали членом ПАСЕ, парламентской ассамблеи Совета Европы, стран Центральной Азии впервые. А 6-й созыв, наоборот, привел к ограничению полномочий парламента. Поэтому более объективную оценку даст история. С хорошим. Ну, конечно, не могу говорить, что мы полностью выполнили какие-то свои долги. Ну, частично, конечно, есть доработки. Но я думаю, продолжимся. 7-й созыв у нас предстоит. Вот депутаты выступали, говорили, что есть вопросы, которые уже должны продолжать. Ну, жизнь продолжается. Чем вы планируете заняться? Ну, посмотрим.